Давайте теперь остановимся на маркетинг-плане компании FFI и посмотрим, что здесь можно заработать. Начинается все с подключения за 30 долларов. Мы приобретаем себе стартер-кит. Это наше место в системе, наше место в бинарном маркетинг-плане. Это кошелек, который есть на нашем сайте, куда выплачиваются все комиссионные. Это магазин, где мы теперь имеем возможность закупать продукцию по ее оптовой стоимости. То есть первый вид заработка, который нам доступен, это опт-розница. На всей продукции э, дистрибьюторы компании FFI имеют стопроцентный подъем. То есть если мы вот, возьмем даже самый ходовой э, вид продукта, допустим, это бутылочка Буста, она в закупке стоит 30 долларов. В розницу ее все продают по 60 долларов. То есть первая заработка от розницы. Второе, что мы можем заработать, имея стартер кит, мы можем получить комиссионные за подключившихся людей. То есть по какому принципу подключаются люди, по какому принципу строятся сеть. Здесь идет бинар. То есть вот это, допустим, вы и вы подключаете двоих людей, троих людей. Вот по такому принципу. То есть один плюс два. Э -э в чем как бы особенность? Допустим, вы подключили первых двух людей, когда вы будете подключать третьего, вы уже его подключаете либо под первого, либо под второго. Точно так же дальше. Четвертого подключаете уже либо под третьего, либо под второго. То есть вот таким вот, вот образом выстраивается дилерская сеть. По такому принципу. Теперь возьмем, что Человек, которого вы подключили, он э, не хочет покупать одну-две бутылки, он хочет взять какой-то готовый пакет продукции. На этот случай в компании есть регистрационные пакеты. То есть это уже конкретно сформированный пакет с продукцией. Первый пакет есть 200 долларов, он называется премиум. Второй пакет. 400 долларов, он называется Silver. И третий пакет, 600 долларов, он называется Gold. То есть, если вы подключили, допустим, троих людей, и эти люди взяли самый выгодный, как бы самый ходовой пакет Gold, то вам за каждые 600 долларов, которые человек платит за продукцию, комиссионными выплачивается 100 долларов. Если же человек покупает себе пакет Silver, то вам выплачивается 50 долларов. И за пакет Premium вам выплачивается 25 долларов. То есть это максимум, что можно заработать, имея за 30 долларов только стартер-кит и дополнительных вложений никаких не делать. То есть вы зарабатываете, когда люди под вами заказывают продукцию, именно регистрационные пакеты, вы ловите вот эти вот комиссионные. Сейчас я уже дальше буду останавливаться подробно только на пакете Gold и рассказывать именно о нем. Потому что большая часть людей, которые приходят в этот бизнес именно за деньгами, а не просто как мелкие пользователи, как мелкие потребители продукции, то они приобретают себе именно этот пакет в силу того, что он несет максимальное количество выгоды. Какая выгода я сейчас объясню. Если мы себе взяли пакет Gold, то нам доступен третий вид заработка который называется балл. То есть у всей продукции есть балловая стоимость. Мы просчитали примерно, что 2 американских доллара равняется 1 баллу. Давайте теперь возьмем для удобства счета, ну, допустим, что вот эти вот три человека, каждый из них взял себе пакет за 600 долларов. Что вы зарабатываете? Комиссионными вы за каждого человека получаете 100 долларов. То есть 300 долларов вы заработали на комиссионных. Теперь э, пересчитаем эту доллары, пересчитаем как баллы. То есть получится у нас, что 1800 долларов, 600 плюс 600 плюс 600, 1800, это будет 900 баллов. 900 баллов в компании FFI это так называемый цикл. Цикл это 50 американских Долларов. То есть, каждый раз, когда под вами образовывается товарооборот, который равен 900 баллам, при соотношении 600 на 300 или 300 на 600 он срабатывает, вам на кошелек капает 50 долларов. То есть, что такое это соотношение 600 на 300, 300 на 600. Вот у этой, с этой стороны подключилось два человека. Следовательно, это дано 300 баллов, если мы посмотрим на 2 доллара 1 балл. 300 баллов. Здесь 300 баллов. И здесь 300 баллов. С этой стороны к нашему аккаунту поднялось 600, с этой стороны поднялось 300. Они сгорают, и на кошелек падает так называемый цикл, сработанный 50 долларов. Может быть наоборот пропорция. Может с этой стороны нам подняться 600, а с этой будет всего лишь 300. Это несущественно. Здесь имеет значение в общей сложности 900 баллов, которые накапливаются при соотношении вот такому. Основной заработок циклы. И если вы берете себе пакет Gold, то вам доступен еще вид заработка такой, как 20% с первой и второй линии. Что это такое? Допустим, вы непосредственно пригласили там за первый месяц работы, вы пригласили трех людей вот этих вот. Они взяли себе продукцию, и каждый из них теперь захотел дальше строить дилерскую сеть, под собой тоже заниматься этим бизнесом. Вот эти вот три ваших человека, они будут вашей первой линией, потому что они регистрировались через ваш сайт. И несмотря на то, что вот этот вот третий человек, он регистрировался, он как бы в системе стоит уже ниже первого, но он все равно в вашей первой линии, потому что он непосредственно вами приглашенный человек. То есть даже если человек будет где-то стоять очень-очень глубоко, там, четырехсотым, тысячным каким-то, он все равно будет вашей первой линией, если он регистрировался именно через ваш сайт. И вот с первой линии, с ихнего заработка по баллам, нам компания FFA предлагает 20%. То есть каждый раз, когда у кого-то из ваших первых трех людей срабатывает цикл, и допустим вот, вот этот вот человек, вот троечка, он заработал 50 долларов, вам дополнительно капает 10 долларов за его сработанный цикл. Еще интереснее дальше. Люди ваших людей, то есть когда уже начнет разрастаться сеть ваших людей, вашей первой линии, вы зарабатываете даже с приглашенных людей, вы как бы со второй линии, вы тоже зарабатываете 10 долларов. То есть, когда ваши люди, ваша первая линия начнет строить свою первую линию, вы тоже будете с нее иметь 10 долларов за каждый сработанный цикл. То есть, первая, вторая линия – это непосредственно приглашенные люди и те люди, которые зарегистрировались уже под вашей первой линией. Из этих двух линий вы имеете 20%. Это очень выгодно. И последнее, на чем я еще остановлюсь, есть ограничения определенные по баллам, по выплатам. Компания FFI говорит вам, что зарабатывайте сколько хотите, но не больше 500 циклов в неделю. А это значит, что максимум, что мы можем заработать здесь именно по баллам, это 25 тысяч долларов в неделю. Конечно же, для жителей Украины и России эти цифры кажутся космическими, но когда вы вникнете и увидите, какие возможности предоставляет компания FFI, для вас эта сумма будет отнюдь не космическая, а вполне реальной. Всего доброго.